Бажаємо вам усім доброго ранку. Це програма дев'ять місяців. Вони дійсно таки тривають. До мене сьогодні завітала Жанна Бадоєва, і я не побоюся сказати українська телеведуча. Жанна, доброго ранку вам. Добрый, доброе утро. Чему сказала украинская, не побоюсь тебе сказать, потому что вы же сама за национальностью не украинка, так вы народилися в Литве. Да, я приехала с Литвы, но я живу здесь и считаю все равно Киев это своим домом, и мне здесь очень комфортно. И когда меня спрашивают, где бы вы хотели еще жить, я хочу сказать, что нигде. Мне здесь очень нравится, и Комфортно, мне комфортно, очень. И всегда я очень люблю возвращаться в Киев, где бы я ни была с любой точки мира. Всегда я лечу домой в Киев, я очень рада. Что самое вплынуло на выбор вашей профессии? Вы режиссер, так? По, да, по образованию режиссер кино и телевидения заканчивала факультет. Вы знаете, не могу сказать, что что-то особенно. Я, я всегда, я с детства, когда... Я, я, правда, нет, хотела быть еще балериной, когда занималась хореографией в детстве, и все, и актриса, Я всю жизнь хотела, и просто чем старше становилась, что мои родители мои родители считали, что творческая профессия... Ну, как, наверное, не знаю, очень многие, я знаю такие очень многие истории в советском времени, что творческая профессия – это не профессия. Давай, получи образование... А потом уже будешь всегда успеешь, как сказать. Ну, я как говорю, была очень таким послушным ребенком. Я получила образование. Родители были безумно рады. Ни дня я, ни часа, ни, ни, ни минуты я не работала по профессии. Я заканчивала КИСИ промышленное и гражданское строительство. Такой, да, даже, Закало, да, так, даже, так, даже, так. даже вы даже говорите это сложно. Ну и все. И когда я поняла, что жизнь проходит мимо, я пошла туда, куда всю жизнь хотела. То есть у вас уже сведомое вы Абсолютно, абсолютно. У меня уже был ребенок, я уже родила было, Борису было 8 месяцев. Когда я поступила в институт. И может быть даже рождение вот ребенка, кстати, оно вот меня и саккумулировало к тому, чтобы все-таки я пошла заниматься. Потому что я его родила в 12 часов ночи. И меня привезли в палату, и до 6 утра я даже глаза не сомкнула, даже не было у меня желания заснуть. И у меня вот какое-то такое чувство вот выполненного долга. даже Это очень сложно передать, э, вот такое странное состояние. И мысль у меня какая-то такая родилась сумасшедшая. Боже мой, а когда вот Боречка вырастет, и у него спросят, а, а, а что твоя, кто твоя мама? А он скажет что, ну, моя мама, хорошая мама, хорошо там готовит борщ. И все. И мне так стало страшно. То вы хотели, чтобы ваш сын пошался вам, и вы были особой? Конечно, конечно. Чтобы он смотрел, чтобы он учил. Мне было с ним о чем поговорить, чтобы он меня спрашивал, чтобы я ему что-то рассказывала. И вот и, и утром, я помню, в 8 утра я пошла сразу... У меня был тогда... Я... Вот. У меня был тогда бизнес свой. И я помню, в 8 утра прибежала, стала всем звонить, и это вы сделали. Они говорят, Жанна, по-моему, вас же отвезли в роддом. Я говорю, да, конечно, я уже родила, ты мне скажи, привез или не привез. Потому что мне казалось, что вот сейчас нужно, нужно. Как-то вот стимул для меня был сумасшедший, вот рождение первого ребенка. Вы, как мама, у которой сыну 16 лет, может зараз сейчас уже можете рассказать про то, какие наиболее подлитковые проблемы все-таки есть. Навколо вы видите очень много Подлитки, и у вашего Бориса також, Яки, які є проблемы? проблеми взагалі. Кстати, вот по поводу проблем мы часто говорим с, с моими знакомыми, у которых вот тоже такие дети такого же возраста. Я не могу сказать, что это проблемы. То есть, это какой-то постоянный поток. Э, ну, воспитательных моментов. Нельзя никогда расслабляться. Такого нету, что ты тут ты расслабленная, потому что ему там 6-4 годика. Это развиток. Это, по сути, такие идеи развиток. Мы развиваемся, ничего не Абсолютно. стоит на месте, и выникает еще что-то постоянно новое. Абсолютно. Ну как, то есть этот момент же подростковый, в чем он опасный? В том, что они думают, что они же уже взрослые. И даже достаточно, ну, не знаю, ума у человека все равно недостаточно жизненного опыта. И вот тут вот это столкновение, и вот бывают сложности, причем у них в, в их окружении, сверстниках, вот возникают вот такие проблемы. И, конечно, тут надо вовремя поддержать. Просто надо, мне кажется, не особенно опекать, но постоянно быть на ну, Готовый. Я готова. Готова помочь. Готова. И, и знать. Я всегда Борису говорю, что приводи всех друзей домой. Всегда говорю, что давайте устраивать. То есть такого нет у нас, что домой никого не водить. Всегда. Я хочу знать, с кем он общается. Я хочу знать, чем дышит и чем занимаются его друзья. Я хочу знать, что интересно Борису. И я, в принципе, поддерживаю Любые его интересы. Потому что одно время у него был этот сумасшедший интерес с этим лего. Это просто какая-то <laughs> катастрофа. Где бы я ни была, э, у нас был дом весь завален этим лего-конструктором. Я везде везла ему это лего. Все, что он хотел, я везла. Хотя я знала, что уже ставить некуда. И это уже 28-я какая-то корабль или самолет какой-то, но я ему везла, потому что это ему нравилось. Так, это же прекрасно, когда у дитини есть до чего-то тяга, и ему очень интересно тогда. Хочется на больше это развивать. Ну и также я хочу сказать, что я никогда не настаивала на том, чтобы он что-то делал, если ему это не нравится. Я его отдавала в какие-то спортивные какие-то кружки, там борьбы борьба или там еще куда-то он ходил говорит мне не нравится я говорю не ходи все иди, иди сюда попробуй тут то есть он, мне не нравится не нравится Шу, стучит Слышит меня <смех> согласен <смех> и все то есть и вот так вот он нашел вот то что вот ему нравится и я говорю пожалуйста то есть как часто просто я Сейчас я перебью еще раз. Часто просто мама, если она занималась хореографией, дочка ее должна заниматься обязательно хореографией. Ну почему? Может быть, девочка любит рисовать, может быть, у нее талант к рисованию. но Вот мама хочет. А вот... может быть, потому что мама не до конца завершила какие-то свои починания, и она хотела бы хотела это видеть в своей детине? Ну, это такая очень... Неправильное вещь. Это эгоистично, Кажется, что это эгоистично, но да. бать... не каждый можно изменить и большинство в сами. Вообще такі. никого нельзя менять. Вообще мне кажется, никого нельзя менять. И дети рождаются, это тоже, мне кажется, ошибочное мнение, что они рождаются как продолжение тебя. Да, не продолжение меня, это отдельная жизнь, это отдельный человек. Абсолютно. Ну, то есть он выберет свой путь. Ты на в определенное время можешь помогать ему, ну. Паталки не настаивая. у нас є рубрика, в якій підлітки розповідають про свої проблеми. Психологи, лікарі допомагають їм їх вирішити. Пропоную вам зараз її переглянути. О, клічно. Програма «9 місяців і ми повертаємося до вас. Ось такі Жанна, є проблеми у підлітків. Дуже багато дівчаток, до речі, зараз, мабуть, коли переглядають глянець або дивляться на покази модні, хочуть схуднути, не розуміючи того, що у кожного своя якби, конституція тіла, і те, що одна може бути досить таки стрункою, то іншій не дозволяють навіть кістки. Так, ми то дорослі це розуміємо. У вас таких проблем вдома немає. Ну, у меня лично <сас> я <сас> уже так <сас> я <сас> навоз <с> деткам <сас> ну, все равно то есть дети же они живут по твоему как бы то есть они смотрят равно на тебя очень часто. Ну, лаите мои 8. И она тоже, она мне иногда говорит, ой, надо худеть, надо худеть. Ну, это все со школы. Но мне кажется, тут опять-таки единственная проблема только состоит в том, что взрослые мало общаются со своими детьми. Вот и все. Если бы мама, умная мама, объяснила своей дочке в подростковом возрасте, что не худеть нужно, а правильно питаться. И заниматься спортом. Заниматься спортом. И все у тебя будет прекрасно. И надо всегда объяснять девочке, что она красивая и что она любимая. Потому что мне кажется, все равно все проблемы и у людей, и у детей вот от недолюбленности. И закладывается в еще в детстве? Конечно. Все закладывается там. Естественно, когда человек понимает, то есть девочка, когда она понимает, что она некрасивая, что она толстая, что она никому не нужна, не, она никому не нравится, рядом эти все красотки. Тут раз, и умная мама на помощь пришла и объяснила ей, что ты очень красивая, у тебя вот такой, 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 такой плюс, потому что ты талантливая в этом, в этом и в этом. А моделью пускай буде Лена, а ти будеш талантливою художницею, розумієш? На жаль, діти зараз вони такі жорстокі, що навіть коли є поруч матуся, така ми знаємо, що діти можуть усеріно десь там образити дівчинку, наказати чогось свого, і часто підлітки можуть прислухатися до подруг ніж до Бо, своєї мами. Ну, я тут дозволю не согласитися з тим вираженням, що діти зараз дуже жорстокі. Я это слышу очень часто, и я очень много смотрю на, на это. Я, ну, я не знаю, абсолютно разные дети. Я вижу э, там класс, вот 30 человек э, Бориса, 10 класс. Ну, такие потрясающие дети. Разные, абсолютно. Кто-то э, хитрый, кто-то э, смелый, кто-то, ну, разные, как, как и все люди. Я была в Днепропетровске на... детском е, с'їзді юних журнал Там були діти от 9, по моему ну, до 14-15 лет. Слушайте, ну кто сказав, що діти жестоки? Ну ні, они прикра, они замечательные. Мне кажется, Але ж вони це... не завжди себе проявляють на публіці, так як проявляють себе у колі своїх одноліток. І ми, не, і ми не знаємо зачасту, як вони можуть говорити, як вони можуть спілкуватися і що вони можуть сказати. Ну, Я, я тоже была в этом возрасте. И у нас были конфликты, и я дралась с девочкой за косички. Да, мы отстаивали свои точки зрения, но позиции свои, но с... я очень не люблю так глобально называть, что они очень жестокие. Так, звездно, сих не можно ну, поревновать. Ну, абсолютно разные. Но это. Такие уже... доросли люди. Так, как, конечно. Дело в том, что ну, значит, нужно поддержать своего ребенка для того, чтобы. Э помочь ему в ситуации конфликтной со своими сверстниками ну, правильно действовать. Я, то есть, вот я с Борисом по этому поводу все время разговариваю, что я говорю Борис, конечно, говорю, ты мужчина, ты можешь дать в нос тогда, когда это, ну, ты понимаешь, что уже это необходимо. Но э, дипломатия и диалог никогда никто не отменял. И ты, то есть, ум, умей, во-первых, лишнее все. Атмітати і всегда я говорю, що чувство юмора це завжди така сила, намного сильні, чим физическая сила. Давайте подивимося рубрику, в якій дітки розповідають про своїх вагітних матусь, якими вони їх бачать, що вони там їдять, ті мами, як вони змінюються. Здорово. давайте. Дуже цікаве у нас сьогодні спілкування. У мене у гостях Жанна Бадоєва, українська ведуча. Жанна, давайте повернемося все ж таки до 9 місяців, якщо спільно їх додати, у вас їх було більше навіть, ніж дев'ять, так? Тому що двічі по дев'ять. Можете пригадати, як дізналися про першу вашу вагітність? Ой, перший вообще на самом деле, для мене це була такою. сумасшедший подарок, потому что я очень долго не могла забеременеть. В каком это было? Сколько вам было Мне роков? было 23 года. И вы долго не могли заводить? Ну, я вышла вы замуж в 19 кажется? лет. И вот с 19 до 23 мне поставили диагноз бесплодия. причем э, у меня ну, не было э, особенных э, каких-то ничего Патологий. не находили ничего не находили просто бесплоди это вообще было для меня страшная вещь и поэтому я безумно очень хотела детей и когда в 23 года я все-таки заберемела без врачей без ничего то ну мне то это я не знала себя процент да. Может, изменился какой-то стан ваш эмоциональный, психологический? Да, вы что, я когда узнала, что я беременная, я легла и я сказала, я больше не буду вообще двигаться. Я вообще, я, я святая, как это, я святая, а я беременна. Ну, сумасшедшая счастье, муж был мой безумно рад. И ну, я, я очень, очень, ну, просто мне казалось, что я просто вся осветилась. Вы уже жили тут, в Киеве? Да, да, я пошла здесь замуж. Вот, и... Ну и все, и началась, но при всем при этом я, я все равно, я думала, что так, нужно работать, нужно быстрее все сделать, закончить то-то, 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 чтобы он родился. И я была с ним, вот так вот я, как-то так. Тобто то ви вже і не працювали тоді, на той момент, коли ви дизнувала. Работала я працювала. У мене був свой бізнес, у мене був э, э, аудіо і відео -аппаратур. А, ви були бізнесменом. Бізнес бізнес, да, бізнес ви тоді були бізнес-леді працювали до останнього. Так. Да. Угу. Важко було? Ні. Ну, як? Ну, Нет, мне это нравилось. Все, чем я занимаюсь, мені приносит огромное удовольствие, поэтому ну, трудно, но это так. очень такая какое-то абстрактное понятие. Трудно тогда, когда неинтересно. Когда интересно, я думаю, не замечаешь этих сложностей. Мне, мне нравилось, и я была очень вдохновлена, как в, очень я такая была, очень счастливая в тот момент. Ну, практически все восемь месяцев, 9 месяц просто был, ну, он, мне кажется, сложный очень просто для женщины, потому что уже, говорю, устает организм, не оба начиналась эта бессонница. Дуже важко все, всю да. тисне, не можешь не да. ни сесть, ни поворухнуться. Да, я поправилась очень сильно на, во время беременности, я поправилась на 24 килограмма, да. А еще говорили? меня кололи гормонами, и я думаю, что вот из-за этого, я думаю, я думаю, наверное, из-за этого поправилась. То есть, то самое, вот, то, что вы набрали вагу, и больше никаких, никаких проблем не было у вас? Так? Нет. Ни не было, ни ноги Зборь... у вас не набрякали? Нет, в сборе вообще не было токсикоз. Лолиты. в самом-самом начале было там чуть-чуть буквально. есть какие-то таблетки специально для беременных уже, и... И я чуть-чуть перекушу яблочко и мне как-то все проходило. А она выставляла кальцию? Да нет, всего у меня хватало. Как то это. все было доброе. Все да. А, лучше мы спать не могла. Ну, вот на последних вот уже неделях, ну, вот было сложно. Причем не потому что мне что-то мешало, потому что от состояния, когда вот хочешь спать и ты не спишь. Я вот, не знаю, с чем это как-то связано. И вот, то есть, тоже там много шевелиться не можешь, ну, вот, сложности. Человек и хвалювался вашей за вас? как можно да, сказать? Да, очень. Ну, первый мой муж, вообще он перенес, конечно, ой, такие испытания, то есть я могла просыпаться, да, я вот из тех вот беременных женщин, которые просыпаются в 3 часа ночи, божу его и говорю, я хочу жареную картошку и томатный сок. А, ну, это был 97-й год. І 96-й. Жанна, а да. для чого ви це сказали? Тепер я хочу смажені картошки. Да. Ну, це найголовніше, що на наступний день він піджарював мені мене картошку. А я кажу, я вже не хочу. Так, да. і він мені принес этот, этот, пакет цього томатного соку. Я кажу, ти знаєш, не хочу. Хочу, та щось інше. Чому хвилюються чоловіки? Через що вони переживають? Чому піклуються? І що запитують у лікарів? Ми дізнавалися на форумах. Пропоную вам зараз переглянути, у нас є запитання. І є на нього відповідь. Цього ранку, як завжди, я поруч з вами. Мої 9 місяців тривають гарне вбрання, найкраще для вагітних від Діанора. 9 місяців програма сьогодні до мене завітала Жанна Бадоєва. Ми з нею гарно спілкуємося. Нам дуже весело пригадуємо, які вагітності були її. І Жанна виявляється, пам'ятає через раз. Я так зрозуміла. Ну, Так, да, надо так поднопрячця. Жанна, мені цікаво, от 20 років ви провели і прожили у Литві. Можна сказати, що вже доросле, це було більш не доросле життя, але підліткове і розумне, ви вже все розуміли. Відкрити таємниці нам? Чи існують у Литві якісь забобони щодо вагітних? Mm. Щодо вагітності, наприклад, не можна вагітним у нас кажуть сидіти на порозі, не можна шити, не можна плести. Не можно там чего-то еще вагитным? Вы знаете, я настолько далека от всего этого, что я даже ну, никогда не интересовалась. А даже если кто-то говорит, я такую информацию не запоминаю. Мне настолько это неинтересно, я настолько в это ну, не верю, что мне сложно сказать. Моя мама брата рожала в Литве. И она вот беременная ходила в Литве, но ничего подобного, ей, ну, к сожалению, я, наверное, не смогу сейчас вам что-то интересное рассказать про какие-то забубоны. Настолько, мне кажется, это зависит от человека, а ну, не совсем от места. Де а мені здається, що це саме історично склалося. Чому ж ви цього не пам'ятаєте? Мабуть, про це ніхто не говорив, ніхто не розповідав. Все ж таки, кожна українська жінка вона знає, її або бабуся говорила про це, або хтось із рідних, або хтось із родичів. А що не лється в Україні? Те, що я вам говорила, не можна шити, наприклад. кажуть, вагітним не можна шити, не можна там в'язати плести. Uh -huh. Не можна там, ну, дуже багато існує забобонів, про які uh -huh. говорять. Не можна називати дату пологів. Не можна говорити ім'я дитини своєї майбутньої. Ну, тобто, їх дуже багато. Ну, мені кажуть, це якісь, дуже, може бути, древні якісь моменти. І все-таки, ну, як-то зараз <свят> ми розвиваємося, суспільство наше. Може бути, десь в глибинках, ну, залишились такі речі. Ну, мені кажуть, мегаполісах. Я жінки. вам скажу, що нещодавно у нас буквально був запис програми, ага. і на програмі у нас була молода дівчина, яка плила ляльку мотанку, і вона сказала: якщо це все існує, значить все це вигадали і варто цього притримуватись. Тобто вона зовсім молода, їй не 50, і не 60, і угу. не 70 років. Тобто а я є дум... люди, які вірять. А я думаю, що от, е, якщо людина вірить, Вот оно это и существует навер наверняка. Это то же самое, как с черными кошками, и с там, числом 13. И, и, то есть я обожаю число 13, и черная кошка на удачу, как мне кажется, то есть в моей жизни так всегда складывалось. Поэтому ну, для меня это. Я... Тобто під час вагітності ви робили усе, ні в чому собі не відмовляли і не дослухалися. До ну свої. я не шию і не віжу. тому, так да, я, я делала все. Э... Ну я не делала, може бути різких движень. Ну, это чисто це чисто фізіологічно, але взагалі нічого подобного… Цікаво дізнатися про забобони, які існують, і чому їх вигадують, і що кажуть до цього лікарі. Это у вас рубрика сейчас, да, так. есть такая? Ну, давайте хоть послушаем. Еще <реклама> раз доброго ранку, Жанна. Как <реклама> не шить? Как можно не шить? я, например, собираюсь, да, кудись там, и в меня что-то отвалилось. <реклама> Ну, мне кажется, это такая глупость и это все равно, что я не знаю. А еще Женька я, Как его она просует и не работает? Если это она зарабатывает деньги, если она как, она, шует, может не шить? как она может не жить. Ну, то есть это все глупость. И мне кажется, что надо больше смотреть на за своим здоровьем, за своим психологическим состоянием, не нервничать, кстати. Любіть, слушать хорошую музику, правильно питаться, много дышать воздухом, і все буде прекрасно. Идите на вулицю, і на свіжому воздухе воздух, віжіть красивые наряды для своїх дітей. Господи, ну что це за ерунда какая-то. Жаночка, і хотілося б ваші побажання почути сьогодні для усіх наших глядачів, які нас дивляться, які планують стати матусями, які, можливо, ще не вирішили, хочуть вони цього чи ні, чомусь вагаються. Что может об обожать? Ну, Во-первых, я хочу сказать, что, ну, на самом деле, то есть это не будут вот сейчас какие-то такие банальные и праздные слова. Это огромное счастье, это безумное счастье, и я считаю, что для женщины, ну, нет ничего больше и важнее, чем ее дети. На самом-то деле, ни, ни работа, боже упаси, ни, ни что другое, именно дети. Поэтому беременность и дети. Все, что с этим связано, это ну, надо ценить это каждую минуту, потому что каждый день не возвращается. Потому что никогда не будете уже на втором месяце, на третьем месяце с конкретным ребенком. Когда он родится, никогда ему не будет месяц, и два он будет расти, расти, расти. И вот нужно ценить вот каждую минуту твоего общения и твоего обмена энергии с ребенком. Потому что на самом деле мамы часто не понимают, что мало отдавая времени своим детям, они обкрадывают не столько детей, сколько себя. Поэтому я желаю всем здоровья, всем будущим мамочкам терпения, энергии и огромного моря любви. Потому что все это им вернется в трехкратном размере, и они будут безумно счастливы. Чем больше они будут вкладывать в своих детей, тем ну, больше они будут счастливы. Это я приєднуюся до ваших побажань. Вам хочу побажать все ж таки еще народить третью дитинку, чтобы в вашей лолите было с кем бавиться, было кого выховывать. Собачку я куплю для начала. Нет, лучше дитину. Тем более в лолите уже такой век, что пора. Девять лет. Саме той вік. Mm -hmm. Дякую вам, Жанна, що ви сьогодні до нас завітали. І ще раз вітаю вас, і все ж таки новорічні різдвяні свята тривають, можна і так сказати, китайський новий Number рік God. будемо зустрічати. Тому вітаю вас. Спасибо, і вам теж я желаю всього всього самого хорошого і буде все так, як ви захотіть. І хочу побажати усім тим, хто зараз також носить під серцем дитину, побільше вам позитиву, тим, хто ще не запланував. Плануйте вагітність, народжуйте, будьте щасливими, не відмовляйте собі у цьому диві. І неодмінно кожній українській родині, російській родині неважливо, де б ви жили, в якій країні, почути ці неперевершені слова, що ви дуже скоро станете батьками.